утро! Я сегодня приехала в El Corte Inglés. Меня вчера пригласила подруга на свой день рождения. Я хочу купить небольшие подарки ей. Но у нас сегодня был такой пасмурный день, прям с утра. А сейчас уже такое солнышко высунулось, так что жарковато стало. Но сегодня у нас же праздник в Каталонии или во всей Испании. Называется Сан-Хуан. Похоже он как на наш Новый год. Все стреляют фейерверки, петарды, везде вот такой гул. Но больше похож как бы на наш еще праздник Иван Купала. Вот. Но никто водой не обливается. Это просто как первые дни лета, так как у нас 21-го началось только лето и в Испании. И вот они так его отмечают. Сан-Хуан, вот знаменитый, это вот эта сладость, называется кока. Они бывают разные, например, вот это прямо с мармеладом. И такие едят тоже на День королей, который у них 7 января. Но они такие дорогие, представляете, блин. Вы бы купили вот такое за 35 евро? Вот эти подешевле, конечно. Вот. Но все равно у них внутри, вот, например, вот этот с кремом, как с битыми сливками. Больше там ничего нет. Он как будто обычная булочка, покрыта вот этими орешками, которые самые дорогие, конечно. Здесь 103 евро за килограмм. Вот, если отдельно покупать. И вот почему она такая дорогая. У нас в супермаркете El Corte Inglés просто. Лучше фруктики купить на эту цену за килограмм. Тут черешня тут огромная. Потому что здесь самые лучшие фрукты есть. Боже, какой манго огромный. Прям с мою руку. Да. Боже мой, а эти помидоры, это же тоже прям с мою даже голову. Моя рука, это помидорчик. Ладно, есть поменьше помидорчики. В El Corte Inglés всегда такая потрясающая посуда. Боже мой, вот эти чашечки. Когда-нибудь я смогу даже вот такие дарить подарки. Прям весь комплект. Я даже и себе купила что-то. Мне очень понравился вот этот комплект. Он прям необычный, такой расписной. Но есть одно но, он черный. И я не знаю, что, может быть, какой-то синенький подойдет лучше. Вот тут есть второй комплект. Тоже очень миленький, расписной. Но он какой-то очень бабушкин стиль. Вот это очень мне нравится. Прям вот именно какой-то Рим напоминает. Прям как раз для Маши, как она жила в Риме. Или это что? Вот эти чашечки тоже, ну просто прелесть. Вы посмотрите на такие. Ну это прям большой наборчик, кажется, там есть только 2 этих. Нет, думаю, что еще чайничек даже есть. Просто посмотрите вот на эту красоту. Он потрясающий. Я давно на него глаз положила, так как гуляла здесь еще 3 месяца назад. И увидела вот этот комплект просто суперский. Ну, это прям и для чая, и для кофе. Как в сказке «Красавица и чудовище». Там тоже был этот стаканчик, кружечка с ножкой. Жалко, что я не могу сделать опрос. Мне надо сейчас выбрать что-то очень красивенькое. Вот это тоже очень коллекция прикольная, прям такая африканская. Очень классно. Когда действительно все хочется купить для подарков. Боже, тут даже есть для тела что-то. Да? Вау. Я вот думаю, может быть, купальник подарить. Так как мы всегда друг другу дарим одно и то же каждый год. Это, например, какие-то шоколадки, для тела что-то. Или, что еще, носки. Носки я уже купила. Это прям как традиция. А вот купальник, я не знаю, какой ей подойдет, не подойдет. Но тут очень есть классные, такие яркие. Вот это мне нравится. А вот Rituals, мы недавно с Машей общались, и она сказала, что ей очень нравится эта фирма, как и мне. Просто тут вот потрясающие запахи, а текстура, кремов для тела, скрабы, гель для душа. Это просто потрясающе. Вот что-то отсюда возьму. Не знаю вот только какой вкус. Ну, такой косметикой нам еще с Машей рано пользоваться. Мы еще не такие старые. Вот этот цвет просто потрясающий. Такие яркие цвета сейчас идут. Вот лаванда — это самый потрясающий цвет.
Даже не представляла, что так будет ярко здесь, на такой сумочке. Мне нравится то, что у Hermès всегда такие классные витрины. У них даже на Passage de Grace тоже очень всегда интересно. Очень инсталляция классная, как воздушный шар. Вот у нас по всему городу стоят вот такие ларьки. Не только вот на этот праздник, на Сан-Хуан. Продают тут петарды, всякие фейерверки. Я сейчас иду и вижу, прям улица вся покрыта этими деревьями красными. Я не знаю, что это. Ягоды или... нет, они раньше были белыми, точно. А сейчас они все красные. Вау. Я уже наметила сейчас на пляж пойти, потому что там всегда большая движуха. Но не знаю, дойду ли я спокойно туда или нет. О, боже мой! Я в этом году такая бесстрашная. Я сама иду на встречу приключениям. Я уже заикаюсь, если честно. Никто не любит этот праздник. Ну, почти. 50% любят, 50% нет. И все говорят, я не хочу остаться заикой или там все время пугаться. И я в этом году просто... Что со мной случилось? Почему я такая бесстрашная? Вот тут бабушки проходят, а там девушка кидается вот этими хлопушками. Вот это самое страшное. Ой! Какое! Бабули прям офигели. Офигеть. Ну и дедуля там тоже. Вот самое ужасное, это когда ты не знаешь, и оно просто само взрывается. Вот даже у нас в Новый год так не стреляли, как сегодня. Вау, вот это грохануло. Вон несут большую такую прям. Это вот снег надо, а не вот на такую лавочку посадить. О, вот это да. Дым от него, как от 100 машин. Если честно, я так до пляжа боюсь идти и там быть, потому что это просто обычный райончик, где люди вышли со своих квартир выпустить фейерверки. Но на пляже ужас ужасный, и я там, наверное, 30 секунд не выдержу. Хотя я наметилась туда, что, как думаете, пойти мне туда, я вообще выживу, скажите. Вон, стреляют. Господи! Я просто сейчас думаю, как мне вот в уголке идти, чтобы на меня ничего не попало. Страх страшный. Единственный раз, когда я действительно использую маску вот так, а не вот так или вот так, чтобы не дышать вот этим ужасным запахом. На этот праздник всегда принято сжигать что-то, например, старую мебель или какое-то старье, вот. И тут, ну, наверное, в каждом райончике приносят вот такие вещи, и тут даже сделали ограждение, и будут это все поджигать. Вот, я как раз хотела найти огонек, не чтобы закурить, так что вот я, наверное, его здесь сниму. А тут даже песочек, наверное, или землю посыпали, чтобы огонь не распространился. Вот если честно, я говорю, как будто я уже все, заика. А тут все какие-то картины нечисти. Ну, я не знаю, ну, раньше такого не было. Это что, какой-то специальный райончик, где тут больше всего нечисти? Вау. Стреляют прям, конечно. И раньше стреляла бабуля, она такая прям молодец. Все, уже лью бензин. Что, скоро будет жарище. Всех просят просто отойти. О боже, как несут еще. Конечно, жарко становится, жарко. А тут машины ездят, и они такие, вау, вот это да, как в сафари. В жарком, я думаю. Среди улицы прям для кого-то шоу из дома можно видеть. Они что, хотят через костер прыгать? Ну, тут нужно великаном прыгать. Как будто из огня выходят они все.
я уже ухожу, потому что мне прилетела маленькая петарда по ноге. Я так подумала, потому что никаких веток не было. Я такая, лучше уйти, пока не поздно. Вот. Потому что я в открытой обуви. Ну, я зато засняла столько всего, но на пляж не ногой. Я уже знаю, что там. Минное поле, минное поле. Перуанцы танцуют, празднуют. Каждый день, кажется. Представляете, вдруг не каждый день здесь. Вот повезло, так повезло. Самое ужасное, это, наверное, когда идешь и не наступить на какую-то мину. Может быть, таких нет, но я всегда боюсь. И я надеюсь, вам сегодня было интересно смотреть это видео про такой праздник и как вообще люди отмечают его. Если вам понравилось, то ставьте палец вверх, и мы увидимся совсем скоро.